Всем доброго дня, в эфире Ветер Чурчхе. Мы вам сейчас таких новостей расскажем, так что вдыхайте поглубже. Быстро показываю простую дыхательную технику для быстрого успокоения. На счет 3 вдыхаем. И выдыхаем. Ох, слава тебе, Господи. Еще раз. Ну что же, майские праздники закончены. Пора на работу, и неважно, выгорел ты или нет. Шуруповерт бошевский, вот сгорел. И работает. Два мощнейших удара получила украинская власть от своего бывшего союзника США. Во-первых, на интервью у Такера Карлсона бывшая пресс-секретарь Банковой заявила, что Зеленский все-таки употреблял порошки, после чего он получал прилив потужности и как будто находился на Олимпе. Ой, нашего бубочку вы на том не прихватите, он все равно вывернется. Только ты не будь пока солнцем слышишь, я буду петь тебе песни с крыши. И буквально вот-вот был арестован бывший глава офиса президента Украины Ермак. Личность инфернальная, которая, как говорят шершавые языки, с Зеленским связывала крепкая гомосексуальная дружба. Ермак на самом деле выкрутится. Транснационалы и европейские гомомутанты не дадут ему пропасть. Мама услышит, пусть мама придет, пусть мама меня непременно найдет. Напомним, что арест был организован на БУИСАП, которая практически подчиняется Белому дому. Задержание было эпическим, и мы пристально наблюдаем за ситуацией. Внимание всем постам! От дома 3 по Садовой улице угнан джип черного цвета. В Украине ценина видно. Мы больше обеспокоены тем, что в страну стали массово завозить индусов и бангладешцев. Буду в Україні жити замість Василя, бо у нього замість мозку біла каструля. Украинская пропаганда тут же крутанула яичный ролик, что в Москве индусы стирают исподнее в фонтане дружбы народов. Ничего не могу плохого сказать про бангладешцев и индусов, но там, где они, наступает Индия или Бангладеш. Пока же украинская власть делает вид, что ничего не случилось. А ты что, не остываешь? Я сейчас Запарился? залезу. Сейчас Свет. залезу. А повода для беспокойства нет, точно? А? Да? Повода для беспокойства нет у нас? Свет, все. Ну ладно, хорошего отдыха всем. У нас тут произошел жесткий наезд на Кира Стармера. Там местные пэры собрались на свой курултай в Лондоне и заявили ему: «Кирюша, ты, дорогой мой, тут со своим лепшим другом Зе концерты устраиваешь, а мы тут выгребать за тобой должны». 69 лондонских баев сказали, чтобы Стармер слезал с красного матраса и покинул юрту на Бейкер-стрит 10. В этом его поддержали все правоверные лондонцы и Бесмеля Рахмат Рахим. О, не уважает лондонский мужик свою власть. Leave him in there, mate. Leave him in there. Oh, she's crying! Ну а вы не забывайте подписываться на наши новости. У нас тут все по-простому. Пропаганда сляпана из натуральных ингредиентов. Здравствуйте, друзья. У меня вот сегодня такой простой сельскохозяйственный гэнгбэнг, в общем-то. Такое все свое, все. Вот картошечка, все с фермы, яйцо, все с пасеки, с огорода. Так что не волнуйтесь, мы из вас зомби делать не будем. Разве что чуть-чуть.
Кая Каллас собирается выступить посредником в переговорах между Россией и Украиной. Дочь работника партноменклатуры Эстонской ССР и бывшая пионерка. А сейчас моя твоя не понимать. Scared the shit out of me, bro. Okay, so we need... Хочется процитировать незабвенную Фаину Санну Раневскую. Пионеры, идите в жопу. Ну это, давайте присылайте делегацию. Да конечно, выдвинулись уже, ждите. Раз, два, три. Там тебе дам, бам-бам. Там тебе дам. Вы что, издеваетесь? Мы у вас тогда газ покупать не будем. Да ну тогда сами добывайте. Где? Да где хотите. В рассекреченных документах ФБР обнаружили описание возможных пилотов НЛО ростом чуть больше метра. А сами НЛО описываются как металлические объекты, способные бесшумно летать и выводить из строя электронику. Чинган, что ли? А я вам говорил, кыштымский карлик существует. Слушай, давай не нагоняй, это все разговоры в пользу бедных. Пока смотришь шоу с карликами, что нужно делать? Аплодировать? За карман держаться, а то обчистят. Вот ты на кого ставишь? С кем война начнется? С китайскими киборгами? Инопришеленцами или европейскими транселектрогомосеками? Alle übrigen Systeme werden auf die Knie fallen vor der ersten Ordnung und sich an diesen besonderen Tag erinnern. Я на людей не поставлю. А вот и зря, в людей верить надо. Рассказываю ситуацию. Попал в ДТП. Сижу, там машина стоит. Сижу, жду. Написал в навигаторе, что стою, кому может быть несложно, привезите, пожалуйста, кофе. Прошло полчасика, подходит человек, подъезжает, приносит кофе. Вера в людей восстановлена. Ну и о погоде. В Ханты-Мансийске окончательно наступило лето с сугробами и метелью. Вот оно какое наше лето, лето яркой зеленью одето, лето жарким солнышком согрето, дышит лето ветерком. Зато комары не кусают. У кого такое лето не наступило, собирается в эти выходные снова на дачу и будут порхать там как фея. Если решишь, можешь стать одной из нас. Но у нас небольшой разбор, где лучшая шаверма в стране. Сегодня в меню шаурма главный ингредиент – Егор Летов. Просили, умоляли, угрожали. И вот, наконец, я сдался. Нарисовал его острым красным кетчупом прямо на лаваше. Получился настоящий сибирский панк с диким взглядом и всей правдой в глазах. Потом свернул его в шаурму и продал ничего не подозревающему клиенту. Теперь где-то в городе человек жует гражданскую оборону под соусом из кетчупа. Все идет по плану или нет? Пишите в комментариях, как вам Летов на лаваше. Кого еще из русских рок-легенд нарисовать следующим? Светило солнышко и ночью, и днем. Не бывает атеистов в окопах под огнем. Побежит слепой, победит